Всем привет, это Alvi Ремонт. У нас новый объект. Мы должны выполнить ремонт двух санузлов в двухэтажном коттедже. Вчера мы сюда завезли инструмент с материалом. И сейчас мы вам покажем, как должна выглядеть подготовка перед ремонтом. В этой комнате нам владельцы выделили, так скажем, это помещение для хранения нашего инструмента и чтобы можно было переодеться и еще что-то делать. За счет того, что у нас здесь будет крупноформатный керамогранит, а на улице погода уже не позволяет выставить там станок, он будет вот здесь вот располагаться, в этой комнате. То есть вы можете посмотреть, что у нас укрыты стены полиэтиленом на липкую ленту. Пол это не просто целлофан, здесь целый пирог сделан. То есть сначала уложена вот такая клеенка, затем лежит арголит, и потом лежит опять-таки же два слоя пленки, для того, чтобы если все-таки будет каким-то образом подтекать сюда вода, понятно, что в любом случае мы будем ее собирать и убирать, но чтобы она не убила ламинат, который здесь находится под этими покрытиями. В принципе, вот он. Там стоит диван и тоже там какая-то мебель, то есть вот мы заклеили, чтобы туда ничего не попадало. На всей площади, где мы будем производить свои работы, и вынос какого-то мусора, занос какого-то материала, везде устелен арголит. Потому что вот даже, допустим, здесь банально лестница, вот она из дерева, и вы представляете, если где-то какая-то пыль, грязь, еще что-то попало, то есть, все быстро ушатается. Вот здесь вот на полу лежит плитка. Хоть ей уже около 15 лет, но все равно это все нужно укрыть, закрыть, чтобы это все не убить, потому что всякий форс-мажор бывает. Вот здесь у нас санузел, именно один здесь, то есть здесь мы будем это все ломать, крушить, и поэтому вот здесь вот то же самое, мы застелили периметр полиэтиленом, на пол арголит, пленка, и вот как бы у владельцев есть такой вот проход небольшой. Они даже вчера вот лайфхак, у них прищепочка, чтобы не лепить ни скотчем, ничего не изобретать. Вот есть прищепочка. Нужно, отцепили, все это два вместе схватили и как бы и все, это отлично все работает. Лестничный марш. То же самое, пленка, все укрыто, ступенечки, все сделано, все закрыто. Можно подняться выше. Сейчас находимся на втором этаже. Вот здесь у нас получается еще 3 детских комнаты. И вот выход на чердачное, видимо, помещение. Вот эти комнаты, они, по большому счету, к владелице приезжают внуки, и они нужны только суббота-воскресенье. Вот, поэтому сейчас мы их заклеили наглухо, но к тому моменту, когда будут приезжать дети, мы будем просто делать здесь проход, чтобы сюда как можно меньше пыли попадало. Потому что, опять-таки же, это дети, там от 11 лет, по-моему, до 4 вот такая вот разбежка. И чтобы они всей этой гадостью не дышали, то есть мы вот это вот все полностью заклеили. То же самое пол, арголит, и вот, собственно говоря, сам санузел. Тут под вопросом замена дверей еще, поэтому как бы двери по факту не укрыты еще. Здесь все полностью под демонтаж идет, и потом мы вам покажем, как здесь все будет выглядеть уже по итогу. Здесь просто очень удобно он сделан, выключатель, то есть прямо за дверями, красота. Здесь все укрыто. То же самое, обклеены все уголки, все примыкания. Даже, видите, цветочек, который тут стоит, чтобы на него тоже пыль не попадала. Вот санузел первого этажа. Ремонт выполнялся более 15 лет назад, если я не ошибаюсь. А вот здесь вот даже можно посмотреть, какая тут эротичная сантехника. Это тоже газовщики будут переносить, потому что, вот эти вот, грубо говоря, подключения двух водонагревательных котлов, оно переделываться не будет. Поэтому по возможности это все облагородим, что нужно заменить, заменим. И потом вам тоже покажем по результату,
как здесь все получится.